Здравствуйте, мои дорогие будущие полицейские Украины. Я могу это уже говорить, потому что сегодня во второй половине дня парламент будет голосовать законы национальной полиции. Это очень хорошее совпадение, и я надеюсь, что весь ваш следующий путь будет полон таких хороших сюрпризов и зеленого света. Я сегодня пришла с сыном, а мне не, было, не с кем было его оставить, но самое важное, потому что для меня он символ будущего, и вы тоже. Мы вас верим, мы видим и ценим, какой долгий путь и сложный путь вы уже прошли. Эти шесть месяцев для кого-то был как шесть дней, шесть дней, шесть дня, а для кого-то как шесть лет, для меня, например, да. Очень жесткий отбор, очень сложный курс подготовки, очень большая конкуренция, очень много вопросов без ответов, но самое главное, вы поддерживали и себя, и нас надеждой, надеждой в новую Украину, и мы уже видим этот результат. Вы на лицо, вы есть, вы замечательные, вы храбрые. Особенно эту последнюю неделю, когда мы организовываем работу патрульного департамента и городского управления да, города Киева, готовясь патрульной полиции, я вижу, сколько вы готовы жертвовать, сколько вы готовы работать, сколько вы готовы брать на себя, на свои все еще не очень опытные плечи. Это все дает нам надежду, что проект удался, он уже удался, потому что люди, которые будут работать с патрульной полицией, достойны формы, которую они будут носить. Я вас еще раз благодарю, но цель нашей сегодняшней встречи – это не только вы, потому что мы не дошли бы до сегодняшнего дня без наших друзей. Я хочу перечислить всех, чтобы вы просто знали. Соединенные Штаты Америки, вы наслышаны. Канада, вы наслышаны. Но также было ОБСЕ, Совет Европы, Австралия своим очень важным вкладом, Евросоюз, Международный фонд возрождения и уйма других маленьких и больших организаций и разных доноров, которые вкладывали в вас, веря в то, что это нужно сегодня Украине. Но для меня большая честь Дополнительно вам представить несколько представителей наших сотрудников, которые такие же герои, как и вы. Герои, потому что верят, несмотря на все, и делают. Не только верят, а делают это, эту, эту надежду реальностью. А мы их будем сегодня награждать вместе с вами. И самое главное, я хочу, чтобы вы знали, когда мы выбирали этот список, мы еле-еле сузили его до 500 человек. Так что нас много. Тех, которые не только пассивно хотят реформу, а те, которые делают реформу. Очень сложную реформу. Так что я бы вас попросила уже поаплодировать и сказать спасибо всем тем замечательным людям, которые работают в нашем министерстве и также в других министерствах, которые сделали вот это возможно.